Ветер сегодня. Всем доброго ранку. Я делся потеплее. Будет эту фишку я уже знаю с ветром. Очень на поле. На поле намного больше ветра, чем тут. Мужика на велосипеде перелякал. <laughs> у форме, у зеленой. їде за ним. А он так вот передо мной в жизни не поймет куда, куда я, куда он. <laughs> короче, разглядывать за клуб, спрятался и, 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 и сидит. Так, короче. Сегодня мы за Вадимом, хотя не собирались. Он то на работе, то отпросился. Непонятно, но ну, вроде еды. Еще у нас есть один новый копарь. Сегодня познакомимся. Ну, если он захочет сниматься. Может, он там в Рошуку, я не знаю. Ну, вот и будет вроде Артур, если его заберут. У него такая же корочка, как у меня. Что-то там отвалилось. Нафиг. Тут ничего не ломается. Просто на пол падает и все, и отвалится. Так, видос со шрузом. так, Расширитель нахрен. Вот тут диаметр ну, где-то до 80 примерно. Я не, не верил. До последнего, что вот такая вот дырочка, вот такая дырочка. Может натянуться на вот эту хрень. Короче, в дырочку немерено влазит. Но пыльник не такой, универсальный. Специально такой пыльник. То есть с этой шляпой продается вместе. Все это вместе штукарик обошлось мне. Нафиг. Ну эта штука у меня же типа останется, а потом вдруг шоу вот так вот пыльник заказывайте на. И не надо нифига. Это такое дело. Надеюсь, походу. Надеюсь, походу. Хотел я такой пыльник попробоваться на нее натянуть сначала. Думаю, этот пожалеть. Вдруг этот. Но потом решил порву. Пишут, что порвется нафиг. В общем, это пыльник не старый. Это пыльник новый. Он был новый. Ну, короче, вы поняли, да? И изолента неделю выдержала. Неделю выдержала. Хотя... Не, ни хрена не выдержала. Бачите, внутри песок. Внутри песок попал. И, скорее всего, гранату трошечки все равно попал. Так что, я думаю, долго она не отходит. Но что-то да подходит. Может он так перемелится, этот песочек. Да где-то выгонится в эту фигню. Туда он с маски напыхал. В общем, тут такая история. Полчаса делов, если все знаючи, вот так и умеющее с, с этой шляпой. Натягивается очень легко. Маслецом помазали. Чмак, все, готово. Вот такая ладоничка. Первая знахідка на полі. Вон Вадим. Там десь Артур и новенький. С таким же тевосом, як у меня хода. Но обещаю провести мантикору. Так, что... интересненько. Да интересненько. 95. Странно. Ца блонда, скучно. Я mm -hmm. <laughs> пятак тяжу. Короче, монетно-медно, здорово. Точно ихня. Наверное, пятак по моим. Так, что-то дострельного. Пока глухо не очень хорошие знахідки. Не знаю, как у других, может, что-то нашли. наверное. я знаю. Ну, не Все. и мене с Ой, хотя уже 12 час, может даже надо или переезжать. Вот тут что-то уже знахидки. Хуже, хуже. Ветер страшный. А, прям про... закутанный, как я не знаю кто. Как 41 Мне кажут, под Сталинградом. В общем, вот такие ветрящие. Дуя, ну ничего. Для настоящих копателей. Это фигня. Так, я хочу пятого комрада. Чем мне кажется? Такие, да? Там, на москвиче. На москвиче, кажется, на оранжевый или на чем-то таком. Динка, иди познакомься, быстро. <laughs> Сделаем быстрый тест сережки. Да, тест робили. Настройки у людины э, Это самое. Так, Динка, не царапай машину, задолбал. Вот зараза. Вот, настройки у него другие, ну как бы и <ranty> я думал, может что-то там поинтереснее, типа, что сережку побачу, но все равно не бачу. Закрытую бачу сантиметров 5, а открытую не бачу. Там такая катушка, как черная, как ничего там удивительного нету. Хотя можно, думаю, там где-то накрутить, навертеть, но с этими настройками ходить не получится все равно. Надо как бы тестить на тех настройках, на которых ходишь. Шельма сыдыть. Голодающий пол. Скучно и вообще не хрен делать. Так, ладно, все. Сейчас, наверное, будем приезжать. Надо половину отсеять отсюда. Ну, Чешуйка рест, рест, рест. О, Их можно восстановить. Так, это кто? Советик. Да, Советик. чешуйка, чешуйка Это Копейка. Так, Ага, одна, вторая. Два Все. Ну, Белончик. Да, наверное, наверное, непоганый коп, я бы назвал. По нынешнему часу. Да, да. И пломбочка. Не вислая печать. Артура. Беремся. поскромнее. Сегодня Пулеметный день именно. Тут царская монета есть. Это уже. А ну стой, стой, вот это что это что-то такое. Не, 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 вот это вот. Ага. Спинка Фибулы. Это, пчелка. Ага. Пчелка. Ну, ага. А вот это подожди, что? А это не и ее ли? Вторая часть. Да, вторая часть. Ничего, все нормально так. Да, да, да. Это оно. Жалко, что это все ломано, и, блин. И как uh -huh. его соединить. Да, вот, вроде бы история классная, но. Uh -huh. И какая она была тоже ж, вариации столько, что хрен поймешь, как ее реставрировать. Но это разные части, я уверен. Это одна сторона, а это другая вообще. Ну, две разные фибы. Даже uh -huh. по цвету они. Там и патина классная, она такая синяя такая. Uh -huh. Так что, а то так. Мы тебе расскажем все. так мы покопались. Ну, накатим за путешествие до малой ППР Щепа, накажись. Привет Сусанину, поводим он меня по своим злачным местам. В общем, ну, выбито очень-очень сильно поля. И там аж на удивление. Аж на удивление. Ну, ничего, будем шукать иншие места. Хотя там тоже надо полазить, ще, поискать. Мы ну, так, ну, времени мало просто. Залетели, начали хатку шукать с одной стороны, не нашли, полезли с другой стороны, потом поехали на там другое место. В болоте вся машина теперь. Ну ничего. За путешествие. О, все злей и злей. Силы набирается из хрена. И становится все хреновей. Угу. Итоги сегодняшних покупушек. Спешу, потому что, потому что свет неизвестно. Приехал и вин есть. Это плохо. Когда приезжаешь, его нема, то ты представляешь, что два часа там, когда дадут, и сколько тебе время. Когда его дали, не знаешь, и это погано. Так, фонарик демонструю так это самый экономный вариант помощней мощный вот это красное светло комары типа не трогать а это красное мигающее вот и много ага. что там наверное сос какой-то выбивает так оно запоминает момент когда отключили а это другая фара типа дальняя Tush, tush. Вот так, три, три, режима. Тоже запоминает, в каком режиме работает. Ну, короче, фонарь, я же скажу, я, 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 с ним бывает свет есть, а я с ним хожу, потому что когда его вырублять, непонятно. А вин уже ты на лобби, бах, и поехал. Я думаю, это для украинцев зараз самый, самый лучший друг, фонарик. Так, сегодня покопалися, пивня, пивня, пивдня, шукали место, так и не нашли. Доїхали до Перещепина, Підняли всіх знайомих з дивана. В общем, трошки їх розшевелили, поїздили по містам. Там Дуже багато історій. Там хан там, батий чи хто там пастух, провалився, золото. Куча його селяни роз, той, розграбили. Вот, и, ну, такие, короче, что, типа, очень много было находок золотых на полях. Ну, видимо, ця слава сработала плохую шутку, я кажу, и там ни хрена на полях сейчас не найдешь. Ну, правда, мы и залетели так уже поздновасно. Туда надо с утреца понаходить все хаты, где были, их выхаживать периодически, тогда можно там что-то находить, потому что мы даже не знаем толком, где находятся хаты. Если до Перещепина мы еще по более-менее поизучали, и хаты, это тоже время, это разведка, Поки на поле знайдеш. Вот. І потім просто прилітаєш вже на наступний рік, як перепашечка ну і вже ти знаєш, куди чесати Орієнтири, прямо на нього налітаєш і погнал її вихажувати. Не треба шукати времени, на це не треба. Ось вот. це от, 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 от розвідка. І, як кажуть, взяти язика з собою взяти копаря, який вже тут знає точки, і просто вас туди повода. Ну, не, по, не, получается. Сегодня новый был с нами копарь. Не буду светить, как его звать. И, и так далее. Ну, пока он не хочет там. Но скажу, что у нас <laughs> в компании три переселенца и один местный. Вот так вот. Вот такой перевес. <laughs> Мы все, я говорю, знедолены там. Вы, выгнали нас в наших насиженных местах. Ну, в общем, такая история. Такая история. Так, по знахидкам. По на ли. Так, так, так. Вот так знаки, так все, хватает обзора. Переходим в макро, короче, не фиг тут мудохаться, потому что я тут все равно ничего не вижу. Ну, есть одна монетка такая хорошая, но ну, остальные так, как всегда. Переходим в макро. Так, в макро. В общем, вот такое количество не оказалось, помылось и ничем не оказалось. Ну, скажите, эксперты, что это? Вот, бачите, такая пулька, на ногти не обращайте внимания, я шуру сделал и вот такая. Это что? Это той войны 41-го, а это что Первая мировая французская какая-то или что это? Вот эти тупенькие пульки, блин, расскажите кто-нибудь про эти тупенькие пульки. Когда они возникли, мне интересно честно говоря будет. Ну, напишите там пару словец, если кто знает. Потому что я вроде видос смотрел, что это какая-то французская винтовка. Вот. А який период она использовалась, не пойму. Чи в 41-м же во, и может, какой-то ленд то ли фиг поймешь. Ну, разница велика между этими пулями, и интересно. Так, в общем, це все не оказалось никем, ничем. Вот это вот у нас, этот был наперсток. Вот такой, вот такой кусочек свинца непонятный. И дробаш, ходил с блондой, сначала пошел с черной, походил, походил, не понравилось, тяжелая, знахидки что-то не лезли под нее, ну, я думаю, просто время не пришло, там, знахидок, ну, сам факт, и взял блонду, и нашел Катькин пятак, ну, это, конечно, ирония просто, он сверху лежал, ну, там, вообще, там, я думаю, на чем угодно его взять можно было даже... Не знаю, чем. Так, вот такая проволочка. Она вроде обычная, но такого она... Зелена, вы не представляете. Прям я не пойму, как так эта патина образовывается, вот эта вот зеленая. Как будто проволочка, ну, современная. Веник извязывала, знаете, что то такое. В общем, есть, конечно, такие вот тоже вот с позеленкой. Ну, непонятно, я же... Может, даже это в зависимости от том, где оно лежало, в царский период, что оно позеленило. Так, вот такое что-то. Не знаю. Так, далее. Пуговки. Вот такие две пуговки. Так, далее. А, не, не две пуговки. Еще пуговка. Вот такая царская пуговка. Без надписей. Теперь, вот это вроде как советская запанка. Була. Так, далее. Вот это что-то. А, бачите, там есть орел. Орел, я не бачил. Я думал вообще фуфло. А что это? Это, наверное, была пуговичка. Какая-то маленькая царская пуговичка. Вот это что-то типа кольца разогнутого, тоже непонятное назначение. Так, далее. Колечко. Колечко. Вот такое колечко. Но на кого оно было, я не знаю. На новорожденную дитину, что вообще там? Такая маленькая. Ну, в диаметре, ну, 7 миллиметров, может. Я фиг его знаю. Так, вот такая тоже бежушка тех времен. Царская бижутерия. <реш> <реш> одежд царские ты рыжики выносили царские рыжики. Что ж таки одна бежуха? Так, вот такие какие-то квиточка с резьбой. Походу закручивалась у дерева. И было красиво. Потом, потом, давайте крестики. Тема такая. Вот такие крестик. Погнутый, выровняется. Я уже поравнял в этом году еще вот такой крестик. И прикол в том, что точно такой я зараз чищу. Точно такой. Один в один. Сейчас проходит химическая чистка. Вы этого не знаете. А я знаю. Так, дальше религиозная тема. Ладанка вот такая. Тоже почистится. Интересные бывают надписи, тут молитовки, там всякие святи. Блин. Даже есть, где-то я находил полтавская тема, именно с Полтавой связана богато там. Козельщина, здесь я опять что-то вспомнил. Ну, не важно там. Так, вот такая что бирюлька, висюлька. Вот, было воно чи сережкой, чи что воно так и было, чи в носе, чи в пупку, чи десь на цицке висело. Я не знаю. Пирсинг старый. Так, монетки, ой. Еще вот это я хотел подавиться, что оно так не, ни хрена, да? Не ничего. Монетки копиюшка советская. Советская. Потом пьяточок. 30-й год. Тридцатый 30 год. Ну, такой, думаю, будет не очень гарный. Вот это вот все зеленка, если это ямы каверны. Уже проверили. Чистка электролизом тоже прошла. Я не знаю, когда эти видосы выкидывать. У меня как бы пока все по плану на выходные есть по видосику, хоть и хренового, ну есть. И когда их выкинуть, я не знаю. Но до Нового года должен был выбросить. Потом царская монетка, как помылась и оказалась она... Оказалось. Ну, короче, деньга. Я тут. Ну, я плюнул, но не хочу. Ну, в общем, это деньга. На, вот так. Воно как высыхает, вообще нифига не видно, получается. Ну и пятачело Даже я бачу тут год. 1769. 1000. И думаю, почиститься будет нормальная монетка. Останется ли патина на ней старая, я не знаю. Ну, это первый пятачочек. В этом роте я не помню, я в том роде вообще пятаки хоть находил в поле, под водой богато, богато под водой, в общем, а в поле я не помню, по-моему, не было, как бы это мой не второй пятак, Катькин, на поле, в лес, полы, потому что что-то я не помню, поэтому, -по -по что пят Катькины пятаки, под водой богато, там уже с десяток, наверное, есть но на поле не часто находка. ну просто хорошая перепашка хлопцы, его выгорнуло нафиг плюс там же поселуха куча железа и потому его и не бачили просто перекрывает это железо прям куполом сверху стоит и нихрена вам там какая у вас там мантикора была чи еще там хоть с георадаром ходить блин, а металл этот наверное не пропустый нифига чтобы той пять, Катькин пятак под железом найти. Ну, а там хрен его знает. Может быть, когда-то таки выйдут. Я говорю, технологию треба менять. Устарела. Вот эти вот частоты, меняния, это все ну, до одного места. Потому что надо вообще другую технологию. Не частота, а какое-то другое излучение, которое там сквозь металл проходит, сквозь ржавчину проходит но в цветняке остается. Вот, вот что-то типа того. Тогда бы это брало б нереально. Я бы даже не представляю. Просто один раз прошел поле, и все там делать бы было, было вообще не хрен никому. Сантиметров 50 бы, чтобы оно выгребало все. Да, придется первый раз покопаться, конечно, цветняка. Там, я представляю, там каждый сантиметр в цветняке и на глубине, и везде. Но тем не менее. Так, ладно, все. Будем закругляться, бо блин, я не знаю, когда вырубят цвет. Надо Ролик зібрати и успеть выкинуть. Ну, успію, так успію. Не успею, так фихо. Вот. Все, всем до зустрічі. Сильно не бухайте, не бухайте сильно. Ну и слабо тоже, нефиг бухать. Вот